скажешь им, когда снова увидишь? Я просив и труд. Если все отец будет доволен, остальное не важно. Слушай, никто не просит тебя решать мои семейные проблемы. Найди маску и уберемся отсюда. Нам наверх. Кажется, я вижу путь. Вот сейчас будут. Наслаждаешься свободой, пока твой фатер не стоит у тебя над душой. Я, э, не, наверное, да. Это не то, к чему я привык. Но мне нравится. Нам надо забраться на эту скалу. Я думаю, это... Не думай! От предвкушения только лучше. еще не думаю могу посмотреть Тор, я надеюсь, для вас Сиф и Труд все сложится хорошо. Знаешь, надеяться лучше, чем думать. Это уже что-то. Здесь держу, Ух, чуть не сорвался. А, спасибо, Тор. Я не хотел Локи, ты смог. Мы стоим на пороге величия наша с тобой заслуга. Не за что. Извини, ты здесь зачем? Его отец убил Хеймдаля, Форсети узнал правду. Взять его. Нет, я запрещаю его трогать. Ты сказал, что больше не прольется кровь асов, что семья важнее всего. Это ведь месть за то, что мы держим его здесь. Он поставил под угрозу твою внучку. Из-за него страдает твой сын. Хеймдаля убил не Локи, а его отец. Твоя дочь имеет право на свои ошибки. А твой муж снова запил по собственной воле. Свободно! Вы двое со мной. Ты не видишь, что происходит. Он не защищает нас. Магни, Моди, наши дети. Мы рассказывали им сказки у костра. Ты ведь помнишь? Вырезали лошадок из дерева. Играли, смеялись, пока не зайдет солнце, и они не уснут у нас на коленях. Все отец швырнул их в своего врага, как хрупкие лезвия в камень. Ради чего? Труд ждет то же самое. Сыновей, спишь в их постелях. Рассорил меня с отцом, с дочкой. Я не понимаю, о чем идет речь. Знаешь, я тут придумал, чему я могу тебя научить, Йоту. Синдри, не подведи. Синдри. Ты знаешь, как спланировать побег. Отрейл. Я рад, что ты цел. Едва успел, но думаю, путь в Асгард мне теперь закрыт. Погоди, а что вы здесь делали? Синдри сказал, где тебя вынесет, если случится беда. А, я-то подумал, вы пошли без меня. Нет, просто твой отец забеспокоился. Хотя раз ты упомянул... Мемир. Брат, пожалуйста. Дома людно и тесно. Ты не скучаешь по тем временам, когда мы путешествовали втроем? Ты оттягиваешь неизбежное. Вот именно. Не самая плохая мысль. Мне хочется показать им маску, но я потерплю. <связь>